Математику взял, литературу взял, пенал взял, тетрадку взял. Все в школу можно идти. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вы читайте, умножайте, слушайте, держать. Учат в школе. Так, телефон взял, деньги столовые взял, наушники взял. Можно идти. Я иду по улице, словно тюмачечи От солнца, чтоб не жмуриться, я натяну очечи А в стеклах отражаются... Здравствуйте, извините за опоздание, можно войти. Середина первого урока. Почему вы опоздали? Мы проспали. Так, быстро к директору. Извините, пожалуйста, мы не там... больше не будем. Садитесь. <свес> да, быстро <вы> директору. I'm sexy and I know Ребята, урок окончен. Оценки. Моисеева 5. Ура! Сидоренко 5. Ура! Михелева 5. Ура! Ставицкий 5. Матюшин 2. Итоги сегодняшнего урока Кан 5 Баженкова 4 Лопухина 3 Ирина Яковенко 3, 0 -0. Филина, Ковенко, 3. Ну и Хазакова, так как он сегодня ничего не знал 2, 2. А что за фигня? Я не хочу вообще ходить на больше на ваши уроки Мне уже всё надоело Тихо

Детский, юношеские годы поехали. Ну да, давайте, сегодня. Э, учитель, потише можно, пожалуйста? Да, не быстро в университет. А, Баскетбольный или Пятый yeah, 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 yeah. класс записываем домашнее задание. Параграф седьмой. Так, в конце урока запишите, пожалуйста, домашнее задание. И выучить на следующий раз. Итак, домашнее задание, параграф 13, страница 314, 415. В тетрадочка, тетрадочках, в тетрадочках, в тетради напишите е oh, mm -hmm.